Так, у нас очередная жалоба, гудит из подвала. Вот идем, смотрим, что тут. Вот этот центральный стояк отопления. Он даже вибрирует. Так, заходим в теплоузел. Что у нас тут? Насос шумит. Так, насос шумит. Сейчас послушаем, как гудит. И давайте выключим насос. Все, тишина. Включаем. О, гул опять пошел. Так что надо разбираться будет с слесарям типа. Ну вот как-то так.